Ты украл мою змею, гад. Она твоя? Тогда срочно позвони в полицию. Получай, гад, сволочь. Один укольчик, и знаешь, что будет? Да. Кровь загустеет, закупорит вены, и Я тогда... сказал да! Трусливая тварь! Стой! Я заберу кейс! Отдай! Мне обещали деньги! Кто? Не знаю, все проходило онлайн. Он сказал, что мои деньги в кейсе. Тебе пообещали за убийство парня его же выкуп? Вау, охренеть! Это просто... Хватит!